Привет, друзья! Сегодняшний день в Германии за ее пределами полон неожиданных событий. Канцлер Фридрих Мерц отмечает юбилей, но на приеме в Рейхстаге не будет Ангелы Меркель. Почему ее имя оказалось вычеркнуто из списка гостей и какое послание скрыто в этом решении? А пока политики обсуждают этот жест, на юге страны стартуют масштабные учения военной полиции. Участие принимают сотни военнослужащих, техника и гражданские службы. В то же время в Берлине назревает кадровый поворот в Deutsche Bahn. Вашингтон обсуждает неожиданные условия новой встречи Путина и Трампа, а в Европе растет напряжение вокруг партии «Альтернатива для Германии» АДГ. Оставайтесь до конца, впереди все самое интересное, и обязательно подпишитесь, чтобы не пропустить новые выпуски последнего часа. Итак, канцлер Германии Фридрих Мерц на днях отмечает свой 70-летний юбилей. И на приеме в здании Рейхстага соберутся около 300 приглашенных гостей. Однако внимание политиков за кадром приковано к одному моменту. Его предшественница, экс-канцлер Ангела Меркель, на праздник не приглашена, как призналась ее пресс-секретарь. Официально заявлено, что приглашение не получено, а одна из причин отсутствия – это запланированная зарубежная поездка, но наблюдатели видят в этом жесте гораздо больше – демонстрацию нового политического курса внутри правящей партии. И здесь, внимание, Мерц стал первым канцлером Германии с момента Конрада Аденауэра, кто достиг юбилея в 70 лет на таком посту. Прием организуется фракцией Союза ХДС-ХСС, и в этот раз атмосфера заметно отличается от прежних лет. Отношения между Меркель и Мерцем давно пребывают, я вам рассказывал, в стадии прохладности, можно сказать так. Когда она готовилась к своему 70-летию, он присутствовал и произнес речь, но сейчас приглашение не последовало. Происходящее воспринимается как какой-то символический разрыв из-за политических разногласий, межпартийных устоев и смены эпох. Такой шаг отмечает новую страницу в истории партии и государства и показывает, даже личные юбилеи могут стать политической ареной. И это только начало. Северо-восточная Бавария становится площадкой для крупных совместных учений вооруженных сил Германии под кодовым названием Marshall Power. До 29 октября около 500 солдат военной полиции вместе с 300 гражданскими силами, то есть полицией, пожарными и спасателями тренируются в 12 районах северо-восточного Мюнхена. Особенность этих учений – они проходят не на учебных полигонах, а на реальных дорогах, предприятиях и в населенных пунктах. Военные подразделения тренируются в так называемом тыловом пространстве по вопросам логистики, охраны критической инфраструктуры и предотвращения инцидентов с дронами и нелегальным оборудованием. Все это в рамках координации действий под надзором служб безопасности. Министерство обороны заявляет, что такие маневры необходимы и с учетом растущего давления на систему безопасности. Сотрудничество армии и гражданских служб становится сегодня ключевым звеном для защиты и обеспечения стабильности страны и всего блока НАТО. Для жителей регионов означает это следующее. В ближайшие дни будьте готовы к конвоям военной техники, возможным ограничением движения и усиленной активности на дорогах, в фирмах и в населенных пунктах. Следуйте указанию служб, это часть программы по проверке готовности к чрезвычайным ситуациям. Учение Marshall Power – это не просто какая-то тактическая акция, они показывают, что Германия уделяет повышенное внимание вопросам безопасности и взаимодействия союзников в рамках общей системы обороны. А дальше еще интереснее, в Германии разгорается новый кадровый скандал. Государственная железнодорожная компания Deutsche Bahn объявила о расставании с руководителем грузового подразделения Deutsche Bahn Cargo Зигрид Никуте. Она занимала этот пост с 2020 года и пыталась вывести направление грузовых перевозок из кризиса. Однако внутренний отчет компании показал, ее стратегия не смогла сделать перевозчиков прибыльным. Финансовые потери продолжались, а конкуренция на рынке только усиливалась. Профсоюз железнодорожников обвинил Никиту в стратегии ликвидации и потребовал смены руководства. Новое правление Deutsche Bahn во главе с Эвелин Палла решило действовать жестко. На 30 октября назначено заседание наблюдательного совета, где увольнение Никиты будет утверждено официально. Подразделение Deutsche Bahn Cargo уже несколько лет, как я вам говорил, остается убыточным, а Европейская комиссия запретила его дальнейшее финансирование из бюджета. Теперь железнодорожной отрасли Германии предстоит искать новый путь к стабильности без привычной государственной поддержки и с новыми людьми у руля.
Тем временем разворачивается новая интрига в Вашингтоне, вспыхнула новая дипломатическая волна. Президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп получил от своего российского коллеги Владимира Путина официальный переданный список требований, прежде чем их страны сядут за стол переговоров. Путину нужны гарантийные соглашения и поддержка со стороны Вашингтона. В этой ситуации премьер-министр Венгрии Виктор Орбан, вы знаете, выступил с неожиданным заявлением. Он рассказал, что готов принять саммит между Трампом и Путиным в Будапеште и считает Венгрию идеальным местом для переговоров. Однако чиновники из Соединенных Штатов Америки больше осторожны. Представители Госдепартамента сообщили, что пока нет точной даты встречи, а ключевые условия еще не согласованы. Некоторые союзники США в Евросоюзе выражают обеспокоенность. Они считают, что список Путина может стать инструментом давления и призывают Вашингтон не делать шагов без учета общей европейской позиции. Разногласия между сторонами переходят в сложный дипломатический процесс. Дональд Трамп рассчитывает на международный успех, Владимир Путин настаивает на своих условиях, а Виктор Орбан стремится усилить роль Венгрии на международной арене. Переговоры должны показать, как распределяются инициативы между основными участниками и посредниками. Но на этом сюрпризы не заканчиваются. Новая волна опросов заметно изменила политическую картину всей Германии. Согласно данным института Форса, если партии Христианско-демократический союз и Христианско-социальный союз ХДС и ХСС решат сотрудничать с партией «Альтернатива для Германии» АДГ, то почти треть их избирателей отвернется от них. Почти 39% сторонников блока заявили, что в таком случае больше не будут за них голосовать. Во главе Союза, вы знаете, стоит канцлер Фридрих Мерц, который неоднократно подчеркивал, никакой коалиции с партией «Альтернатива для Германии» АДГ не будет, однако внутри партии растет напряжение. Некоторые депутаты из восточных земель Германии требуют более гибкой линии, и это усиливает давление на руководство партии. По данным опроса, сейчас Союз ХДС-ХСС набирает около 24% голосов, в то время как «Альтернатива для Германии» приближается к 26%. Это значит, что традиционная правая сила Германии теряет свои позиции. Если же партия решится на сближение с «Альтернативой для Германии» АДГ, она может потерять не только доверие избирателей, как я сказал, но и политическую стабильность, которая держалась долгие десятилетия. Германия стоит перед выбором: сохранить четкую дистанцию или все-таки рискнуть всем ради краткосрочной выгоды. Следующая новость добавляет огня в общую картину происходящего. В Германии ситуация на рынке труда ухудшается. Особенно тяжело приходится сектору временной занятости. По данным агентства Credit Reform, во втором квартале 2025 года выручка кадровых агентств снизилась на 7,4% по сравнению с прошлым годом. В первом квартале падение составило 11%. Промышленные предприятия первыми сокращают именно временных работников. В результате за последний год в этой сфере исчезли десятки тысяч рабочих мест. Количество банкротств также растет. В 2024 году о своей несостоятельности заявили 120 компаний, а только за первое полугодие 2025 года еще 63. Интересно то, что у многих агентств меньше 10% собственного капитала, и это делает их уязвимыми в условиях слабого роста. По данным Федерального агентства по труду, в июне 2024 года в Германии насчитывалось, внимание, около 675 тысяч временных работников. Более 70% из них мужчины, занятые в производстве. Экономисты предупреждают, спад в сфере временной занятости часто предшествует общему ухудшению ситуации в экономике. Компании сворачивают заказы, а новые контракты заключаются все реже. Это сигнал, что давление на рынок труда в Германии усиливается. И это не единственное, что сегодня взбудоражило политику. Германия готовится ввести новую цифровую плату за крупнейшие интернет-компании. Например, такие как Google, Meta и TikTok. Эта мера предложена государственным министром культуры Вольфрамом Ваймером и поддержана министром СМИ Северного Рейна-Вестфалии Натанелем Лимински, направлена на то, чтобы эти корпорации начали вносить свой вклад в финансирование местных средств массовой информации и креативной индустрии. Планируется, что новая плата будет введена в 2026 году согласно предложению
Мировые компании с доходом от 750 миллионов евро и доходом от онлайн-рекламы в Германии от 25 миллионов евро будут обязаны уплачивать специальную плату. Размер этой платы может составить до 10% от доходов от рекламы, как это уже практикуется в Австрии. В отличие от традиционного налога, эта плата будет иметь целевое назначение. Средства будут направляться непосредственно на поддержку журналистики и креативного контента, а не поступать в общий бюджет. Это обеспечит прозрачность и эффективность использования средств. Однако данная инициатива вызывает критику со стороны Соединенных Штатов Америки. Бывший посол США в Германии Ричард Гренел назвал ее массовым нападением на всю американскую цифровую индустрию и заявил, что цель заключается в ее выведении из Европы. В ответ Ваймер отметил, что Германия готова отстаивать свои интересы, даже если это приведет к экономическим последствиям. Введение этой платы является частью более широкой стратегии Германии по регулированию деятельности крупных технологических компаний и обеспечению справедливого распределения доходов от цифровой экономики. А вот следующая новость способна даже удивить. Министр обороны Германии Борис Писторис и его норвежский коллега Тон Сандвик посетили Канаду с целью обсудить совместное строительство новых подводных лодок. Проект, разработанный немецким оборонным концерном ТКМС, предполагает создание 12 одинаковых субмарин, которые будут служить для защиты Североатлантического и Арктической зоны НАТО. Писториус подчеркивает важность укрепления морской безопасности с учетом повышенной активности в этих стратегических значимых водах. По его словам, активность в Северной Атлантике требует дополнительного внимания и укрепления позиций НАТО. Сандвик отметил, что активность российского Северного флота увеличивается за счет испытаний новых технологий, что вызывает обеспокоенность у стран-союзников. Канада, в свою очередь, планирует заменить 4 старых подводные лодки и рассматривает предложение Германии и Норвегии как один из вариантов. Конкуренцию составляют также южнокорейские разработчики. Ожидается, что решение канадского правительства будет принято буквально в ближайшие месяцы. Новые субмарины будут оснащены современными сенсорами, улучшенной дальностью и снижением уровня шума, что затруднит их обнаружение противником. Проект также включает совместное обучение экипажей, техническое обслуживание и проведение учений, что позволит укрепить взаимодействие между союзниками и повысить эффективность операций в Северной Атлантике и Арктике. А теперь внимание, дальше начинается самое неожиданное. Япония сделала исторический шаг, избрав Санае Такаиши на пост премьер-министра. Она стала первой женщиной, занявшей эту должность в стране. Такая перемена символизирует не только прогресс в политической сфере, но и отражает личное увеличение самой Такаиши. Известна своей приверженностью к сильной экономике и мощной армии, Такаиши также имеет страсть к тяжелому металлу. В молодости она играла на барабанах в хэви-метал группе, исполняющей квартеты на песни Black Sabbath и Deep Purple. Сегодня в ее парламентской резиденции стоит электронная ударная установка, на которой она играет в наушниках, чтобы не мешать коллегам. В интервью японскому радио Tokyo FM Такаиши признала, что до сих пор слушает Iron Maiden и восхищается японским музыкантом Йосики из группы X-Japan, отмечая его техническое мастерство и красоту исполнения. Вот эти увлечения помогают Такаиши справляться со стрессом в напряженной политической жизни. Она утверждает, что когда раздражена, играет на барабанах, чтобы снять напряжение. Саная Такаиши, сочетая силу и страсть, становится не только политическим лидером, но и вдохновителем для многих, показывая, что личные увлечения могут гармонично сочетаться с высокими государственными постами. Но это лишь вершина айсберга. Volkswagen объявила планы приостановить производство на своем главном заводе в Вольфсбурге из-за нехватки полупроводников. От этого решения пострадают такие модели, как Golf и Tiguan. Компания также готовится вести краткосрочную работу для части сотрудников. Основной причиной приостановки называют сбой именно в поставках чипов от поставщика Nexperia. Однако представители Volkswagen утверждают, что остановка производства этих моделей была запланирована еще заранее и не связана с проблемами с поставками. Тем не менее, компания уже обратилась к агентству по трудоустройству с просьбой о введении краткосрочной работы для части персонала.
поскольку запасы материалов для производства могут закончиться уже на следующей неделе. Это решение подчеркивает продолжающиеся проблемы автомобильной промышленности в Германии с дефицитом полупроводников, который влияет на производство и поставки автомобилей по всему миру. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.